Привет, друг, с тобой Глебовский. Давно не выходило таких вот видео, как сейчас. Да уж, Baldur's Gate 3, конечно, игра, которая может тебя конкретно затянуть. Но вместе с этим эта игра дала возможность раскрыть как минимум новые творческие способности, если так можно высказаться. Но обо всем по порядку, так что давайте я сперва пройдусь коротко насчет тем. Ну, вообще, тем не так-то и много. В основном видео будет такое больше про мою личную жизнь, то есть как у меня что происходит. Но, собственно, напутствия тоже будут. Возможно, просто видео не такое будет разнообразным, ну или как посмотреть. В общем, давайте перейдем к сути. Поговорим о моей жизни. Как она у меня проходит. Не знаю, что поправлю здесь. Наверное, так лучше. Я просто скоро должен отходить ко сну, поэтому я так вот пижама просачивается. Ну, моя жизнь, она проходит спокойно, без каких-то треволнений. К счастью, с точки зрения политики, пока что только если что-то происходит на Ближнем Востоке, какие события там происходят, все знают. Вот. Но в моей личной жизни все проходит пока что спокойно, вполне себе. Также занимаюсь рабочими вопросами и каналом занимаюсь. Вот как раз я закончил Baldur's Gate 3 и думаю переключиться на какие-то остальные задачи. И, кстати, наверное, пожалуй, сразу отмечу насчет канала. Я думаю сделать, ну, не то чтобы паузу, но как бы, наверное, немножечко делать какие-то, да, интервалы между новыми видео и делать чуть почаще какие-то видео вне геймерстафа, хотя его очень много, и он составляет подавляющую часть моего контента, но насчет остальных рубрик я тоже стараюсь не забывать. Вот тому пример как раз Глебсблог. Насчет работы хотел бы еще отметить. У меня, в частности, вот саунд-дизайн, он у меня сейчас раскручивается вовсю. Недавно я был на Игропроме, который проходил на ВДНХ в Москве. И я там познакомился со многими лицами, инди-студиями, которым я уже отослал коммерческие предложения для того, чтобы подзаработать на саунд-дизайне, в частности. То есть я пишу и треки, композиции, но как минимум я занимаюсь звуковым оформлением. Пока что у меня примерно наполовину. Половина там разные ситуации, наполовину это те, кто говорят, что в принципе готовы меня взять, просто не сейчас, потому что там у каждой студии свой процесс жизнедеятельности, и нужно, чтобы та или иная студия поднабрала определенную базу в виде специалистов, в виде составляющих проекта. У всех студий ситуация разная, и это надо учитывать. Но, тем не менее, я занимаюсь рассылкой предложений, это рабочий вариант. В Игропроме было студий, по сути, штук 50 или даже 60, то есть это весьма много и весьма показательный момент. И, как еще моя бабушка сказала, когда мы с ней общались, это уже мои не первые шажки, да, и как я делал еще недавно, а это уже реальные шаги в сторону профессиональной деятельности. Другое дело мой бизнес, связанный с благоустройством. Его стоит воспринимать как Титаник, который я на себе тяну. Он тащится медленно, но движется. Он большой, медленный, но движется в нужном направлении. Но параллельно с этим я стараюсь брать что-то от саунд-дизайна и на этом как бы хотя бы на карманные расходы себе зарабатывать. К тому же саунд-дизайн в этом плане больше напоминает форму самозанятого, чем юридическое лицо. Возможно, я даже и зарегистрируюсь как самозанятый, но об этом надо подумать еще. Нужно время. А еще я хотел бы отметить отдельно, что познакомился там же с звуковиком, композитором, и, возможно, все может быть, конечно, но может так сложиться, что вместе с ним мы создадим нашу студийку, так сказать, по саунду. Своя будет, так сказать, по крайней мере, онлайн-студия. И, возможно, я это дело свяжу с, если все-таки студия случится и будет место быть, то связать это дело с моим сообществом геймдев Шрёдингера. Повод для партнерских отношений как раз самое то. Ну и как раз таки повод коммуницировать с кем-то дополнительно. Ну, параллельно с этим я начал вторую часть своего курса по саунд-дизайну. Это тоже как бы отчасти связано с моей работой, потому что я этим самым прокачиваю свои навыки, подтягиваю свой профессионализм. Вот, так что это нужная тема. Вообще, по поводу жизни, стоит еще отметить, что я готовлюсь к Хэллоуину потихонечку, но самое интересное будет 31 октября, когда я буду по традиции вырезать тыквы, которые я сам вырастил. Каждый год я выращиваю свои тыквы, поэтому эти тыквы, которые в этом году тоже будут вырезаны,
особенно большая тыква, весом аж 11,6 килограмм. Примерно такой же у меня результат был в 2019, когда у меня был первый удачный урожай тыкв. И снова ситуация повторяется. Это меня радует. Вообще, стоит отметить, что Хэллоуин, он праздник такой, как и Новый год, такой очень социальный. Он объединяет с собой людей. Поэтому для меня этот праздник ужасов по-своему интересен. Ну и где-то праздником маскарада есть, так сказать, в хорошем смысле слова. Вообще, хотел бы дополнительно поговорить насчет Baldur's Gate 3. Как видите, этот путь у меня был большой, в целые 2 месяца, начиная с августа до октября месяца. Могу сказать, что это было очень-очень-очень крутое путешествие по затерянным королевствам, например, Врат Бальдура. Тем более я имею при себе персонажа, в котором я пишу историю Готлиба Аврелий, который сам по себе артонавт, и его родина, как и родина его гильдии артонавтов, это, собственно, сами затерянные королевства. Потом они по сюжету, так или иначе, переместились в другой мир, в мир древних свитков, и там у него продолжается своя жизнь, личная жизнь, по крайней мере. Вот, и внезапно оказывается, что он оказывается у себя в родном краю, вынужден, и он проходит через вот эти этапы, так сказать, жизни. И это здорово, что у меня получилось, потому что сама игра по-своему имитирует ДНД игры, где ты выбираешь действия или предпринимаешь какие-то шаги к действиям. Такого формата игр мне нравится. Раньше я вообще относился к ДНД и подобным играм как-то всегда скептически, мне не очень нравились. Но когда я начал тусить с артонавтами, это было в 2020-м, у меня мнение начало постепенно меняться. И, возможно, в этом году уже оно окончательно утвердилось в том плане, что мне ДНД даже где-то нравится, и я никогда не против буду играть в какие-то интерактивные игры. У нас, кстати, с геймдев Шрёдингером, когда мы собираемся на своих нетворкингах, мы проводим типа ДНД, интерактивные игры, но попроще. То есть не такие сложные игры проводим, но которые также прокачивают творческие навыки, чему-то учат с точки зрения жизненной стратегии, как общаться с персонажами, людьми, как себя вести, ну и подстраиваться в каком-то смысле под своего персонажа, который ты придумываешь. Подобные игры я очень ценю, потому что они все-таки платформа для творчества и большого творчества. Так что я это люблю. Не знаю, что еще такое могу сказать насчет игры. Много я мог бы сказать, но одно могу сказать точно. Мне игра очень понравилась. Если выйдет дополнение, я буду не против сыграть в него. Вот. Но по ситуации, как пойдет дело. Все-таки я бы хотел отдохнуть от Baldur's Gate 3, да немножко отдохнуть с каналом, немножко совсем. Вот, то есть продолжать публиковать видео, но не так, скажем, часто, постоянно, как вот было с Вратами Бальдура. Потому что я там впахивал для того, чтобы как-то успеть вложиться, закончить. Но в любом случае это того стоило. Напоследок могу сказать, что перед напутствиями. Напоследок могу сказать, что думаю почаще читать книги, потому что я отстал от темы чтения, это не очень считаю. Но я почитываю, стараюсь, но все-таки надо почаще читать. Надо как-то прокачивать свои интеллектуальные способности. Но все-таки, наверное, последнее, что я скажу перед напутствиями, это насчет планов на жизнь. Вообще, что я планирую с точки зрения жизни. Мое будущее выглядит несколько туманным, но одно я знаю точно. Я буду продолжать свой путь, двигаться дальше, пробывать в гармонии с целым. Вот, как-то так. Жизнь, она дана для того, чтобы себя реализовать и дополнять эту жизнь самим собой. Просто быть вместе с жизнью через его поток. Да-да, все остальное по ситуации, по желанию. Вот так. Теперь давайте немножко из напутствий. Наверное, их будет не так много, но как минимум одну попробую точно озвучить. Я упомянул в этом видео ближневосточный конфликт, так что, возможно, кто-то из зрителей смотрит меня и имеет какие-то связи с жителями Израиля, Палестины, вот, или сам является, так сказать, участником этих событий, страшных событий. В любом случае, всем тем, кто имеет то или иное отношение
к этой ситуации, да и вообще это относится ко всем нам, даже тем, кто не имеет прямого отношения к конфликту, я сперва отмечу, что это ужасная трагедия, что такое происходит, что гибнут люди из-за того, что чьи-то личные интересы пытаются показать себя в этом плане, показать, что они есть, показывать себя с самой своей темной стороны. Но в этот момент я хочу сказать следующее, пожелать. В частности, адресую тем, кто сейчас находится в боевых действиях, или кто-то находится даже с точки зрения другого конфликта, да, имеет, допустим, какое-то отношение к другому конфликту, которое связано с Россией и Украиной. Я, конечно, не переживаю эти события, я, может быть, не до конца представляю, что такое ужас войны, да, в наше время. Но я на себе уже испытал, по крайней мере, влияние со стороны, вот этот ужас. Я нахожусь в одном из этих участников конфликта. Поэтому могу сказать одно, что такие события, они, несмотря на свой ужас, кошмар, они так или иначе скрытно, но являются возможностью для личного становления, преодоления себя. Несмотря на свой разрушительный эффект, такие события, они, с другой стороны, дают почву для нашего роста, причем мощного такого роста, который нас закаляет, создает в нас какое-то новое естество, очищает нас от каких-то пороков. И этим надо уметь, пользоваться и не отчаиваться, и двигаться дальше. Конечно, легко мне говорить, как можно сказать, да, что я не переживаю войну, и мне относительно мирное время легко говорить. На самом деле не очень-то и легко. Потому что я прекрасно понимаю, что это за трагедия, и я искренне сочувствую и переживаю ту боль, которую переживают все те, кто находится что на Украине там, или где-то в Израиле, в Палестине, в секторе Газе. Я сочувствую всем этим людям. И иногда я осознавая ту трагедию, которую переживают люди, я сам чувствую в каком-то смысле участником этих событий. И я говорю вам, я более чем вас понимаю, какой ужас вы переживаете. Просто понимаю тех, кто имеет какое-то отношение к этому конфликту. Не обязательно переживая какой-то обстрел, уничтожение, убийство. Вот. Я искренне желаю всем через это пройти, но, к сожалению, не без потерь, жертв. Но кто-то обязательно сможет пережить это и преодолеть не только эти события, но и где-то себя самого. Преодолеть себя, пройти через это и раскрыть новый потенциал, мощь, вырасти в своих собственных глазах и подарить миру какой-то опыт, какую-то переработанную часть этого опыта, которая может раскрыться в творчестве, в науке, в достижении не только какой-то нации, страны, но и мира в целом. Ведь именно такие события, тяжелые такие, являющиеся глобальными переменами, они создают нас, причем с большой буквы создают. Несмотря на все эти жертвы, так или иначе, эти события дают тем, кто может это пережить, выжить, все, дает возможность стать чем-то новым для себя, раскрыть что-то новое. И это важно. Несмотря на ужасы и кошмары происходящего, такие события порождают потенциал в нас самих. Ну и насчет, собственно, наверное, тех, кто погиб, не смог выжить. Я могу сказать одно, что главное, что эти люди были с вами или были просто с теми, кто для них был ценен, дорог. Я считаю, что здорово, когда такие люди вообще на свете бывают. Я скажу не слишком однозначную вещь, но главное не столько то, как долго прожил человек. Да, он может погибнуть и прожить довольно немного, но вопрос лишь в том, какой он жизнь прожил за весь этот относительно короткий промежуток времени. Насколько счастливую жизнь он прожил. Ведь можно, с другой стороны, прожить долгую, но томительную, бессмысленную жизнь, а можно прожить не так-то много лет, но что-то сделав для этого мира или хотя бы для своей жизни. И это стоит того. Вот что я могу сказать насчет, наверное, напутствия. Ну или дополнительно скажу, что жизнь нам дана для того, чтобы мы для себя поняли, для чего она нужна. И реализовать тем самым свою жизнь и
слиться с этой мыслью нашей, смыслом. То есть быть воедино с этим смыслом, жить этим смыслом, быть смыслом. Это и есть, я думаю, действительно гарантия нашей жизни, счастливой жизни. Особенно если она следует моральным каким-то принципам, совести, воздержанности. Перед тем, как я завершу это видео, я хочу дополнить его парочкой немаловажных мыслей и размышлений. Вот. Так получилось, что на следующий день у меня сформировалась еще парочка, так сказать, мыслей, которые бы хотел озвучить в Лепс-блоге на фоне основной записи. Так вот, во-первых, наверное, я думаю, чуточку чаще снимать Лепс-блоги, но это так, не более чем мысль. Так-то в любом случае, я думаю, как минимум записывать раз в месяц или полтора, но у меня что-то вот чувствуется внутри себя, что я себя ощущаю немного, что мне не хватало такого вот глипс-блога или чего-то еще почаще делать для канала. Не только заниматься этим геймерстафом, хотя эта мысль у меня извечная, да, это иронично на фоне геймерстафа не звучало, но тем не менее. Вот. Но вторая мысль заключается в том, что я банально думаю взять небольшой отпуск от канала. Наверное, это я так думаю. Может быть, я и возьму за видео и раньше него, но я думаю, наверное, взять около недели, точно, наверное, вот отдохнуть от канала. Вот. Ну, как минимум, чтобы немножко собраться с мыслями, как-то немножечко пожить, потому что когда ты живешь в постоянном, движении в плане канала, конечно, в какой-то момент хочется остановиться. Вот. А то едва ли не бросить канал. Но это не про меня, я бросать не хочу канал, вы знаете, вот даже сейчас. Но взять паузу какую-то, я думаю, должен. А то, может быть, паузу, знаете, не на неделю, а где-то даже на 2, в противном случае. Но я думаю, около недели будет достаточно, может даже чуть меньше. Ну, короче, возможно, будет какая-то пауза после этого, такая заметная, явная пауза после этого выпуска Липсблога, она будет. Поэтому говорю между делом. Не знаю, что я такого еще добавлю с дополнительного. Может быть, еще возьму, скажу, да, вот следом за вот этой частью видео. Но давайте тогда переходим к следующей части видео. Вообще стоит отметить, что, пожалуй, для геймерстафа вот этот момент, когда я закончил Baldur's Gate 3, является таким весомым моментом в том смысле, что я не просто закончил эту игру, а положил этим начало нового времени для геймерстаф, потому что, как мне кажется, в принципе, геймерстаф будет немножечко, так сказать, снижаться с точки зрения активности, хотя все может быть. Но, как я предчувствовал, геймерстаф будет, так сказать, не то что сходить на нет, а вот так приводить самого себя в баланс, что ли. Потому что геймерстафа довольно много, и в каком смысле я буду рад, если все-таки будет соблюдаться какой-то баланс с блогами. Видео будут выходить по геймерстаф, может даже так же частенько, но не так часто, как вот было недавно, независимо от Baldur's Gate 3, и даже незадолго на него геймерстаф весьма активно развивался. Но я просто понимаю, что в жизни нужны некоторые перемены, поэтому такая тема. Все может быть, но я вообще хочу честно сказать, быть откровенным. Я в процессе создания этого видео, честно сказать, чувствую себя в неком таком... Это, возможно, напомнит суть прошлого Глебс-блога, но там тогда был немножко депрессивный. Сейчас, просто поясняю, что я немножко в запутанном состоянии нахожусь. В каком направлении мне стоит двигаться и по душе. Поэтому, все по ситуации, но говорю как есть, что думаю. Было бы, в общем-то, в целом здорово, если у меня были бы какие-то передышки, переосмысления для канала. Вполне возможно, что я, в ближайшие недели или 2 сниму какой-нибудь еще Глебс-блог. Обязательно про Хэллоуин. Может, и по Хэллоуину, но кто знает. Просто записать, может быть, какие-то новые планы. Расскажу, напишу. А то что жить одним графиком каким-то? Надо как-то менять, какие-то перемены делать для канала, может быть. Вот. Короче говоря, все, что я говорю о неком, так сказать, предчувствии перемен. В частности,
в жизни моего канала, да. Бояться это сильно не нужно, просто я как бы себя сам ощущаю, что для моего канала было бы неплохо в какой-то момент обновиться, ну или обновляться как-то с точки зрения своего содержания. Вообще даже была у меня какая-то мысль такая, что может быть в какой-то момент взять и свой канал сделать без блогов, просто видео выходит вне блогового формата. Но в ближайшее время, думаю, такое вряд ли возможно. Но еще раз, все может быть. В общем-то, да, в каком-то смысле я думаю, что для моего канала нужны перемены, поэтому как бы я это отмечаю специально, чтобы заострить на этом моменте внимание и сказать, что я прочувствую некие перемены в жизни моего канала. Надеюсь, оно к добру, потому что не хотелось бы особо расстраиваться из-за того, что я вот поменял формат канала в какой-то момент, и тут кажется, что жизнь какая-то не та. Разумеется, такого быть не должно. Что если будут какие-то обновления значительные, то они пойдут на пользу и на радость всем нам. Спасибо за просмотр и увидимся в следующих видео. Пока и веселого Хэллоуина.